Вітаю вас, дорогі друзі! Дякую, що залишаєтесь з каналом Житомир. Якщо зв'язки зажигають, значить кому комунікать потрібно. Сьогодні в наш об'єктив потрапила людина, яка запалює зірки. Режисер, актор, керівник шоу театру Клем Олександр Нечайов. Саша, я тебе вітаю в нашій студії. Здравствуйте, здравствуйте. Щиро дякую, що знайшов хвилинку в своєму напруженому графіку. Вітаю тебе, твій чудовий колектив з перемогою гран-при на престижному міжнародному фестивалі Вісенья капель». Поділись враженнями. Це ви не вперше туди вже їздили? Да, так? Да, спасибо, спасибо огромное за Да, Так э, в этом году ми їздили в Молдавию уже третій раз. Перший раз ми поїхали в 2009 году, потім в 2010 і в этом году. Впрошлом році ми отримували першу премію, в цьому році ми взяли головну награду, диплом і кубок гран при Хорошо постарались, хорошо підготувались. Ну <laughs> як, як, як сприймали? Я розумію, що там було дуже багато країн, ви Україну у єдині представляли? Да, Взагалі да, як да, враження? Так, да, так, да. було окола 30 учасників з різних країн. Була і Білорусія, була Болгарія, була Молдова, Румунія, Словаччина, Україна і Росія. Вот. І ми от з України, конечно, був наш колектив один. Вот, не знаю, чому, але вот так сложилось, що був один. І дуже приємно, що кубок, и диплом, і подарки э, приїхали в Житомир. Э, перед виступом, перед записом, художній керівник Шоу-театру Клем Ігор Вікторович Сурзен э, поділився, сказав, що ну, так сприймали колектив, наче Кіркоров приїхав. Так, да, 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 очень приємно. Э, Всегда Молдавия, мы уже так поняли и увидели, что отличалась своим гостеприимством. Нас очень тепло всегда встречает и зал, и организаторы. Нам такую в этом году гостиницу замечательную, четырехзвездочную предоставили. И питание, и экскурсионную насыщенную программу. Я очень рад, что э, ребята с моего коллектива очень много увидели, очень много посмотрели, открыли для себя много нового. Мы познакомились с национальной кухней. Ну, в общем, очень много эмоций, насыщенно. Такая поездка получилась ну, просто замечательная. И ваш выступ... Транслював головний канал Молдови, канал Прайм. Да, і... Ми вже узнали. <рес> ми вже узнали. Колеги нам вже все розказали. Да, да, а, да, ми уже. знаємо про те, що кілька років тому а Софію Ротару в твоєму виконанні так аплодували стоячи. От да. а, а які, які образи цього разу возили? Да, було дуже приємно, коли ми дві 2009-2010 році привозили образ Софії Ротару в блокі пародії на зв'язку і спеціально підготували пісню «Меланкуліє». Надо было выучить произношение, чтобы это все было красиво. Но вроде как получилось хорошо. Зал залу очень понравился. В этом году мы возили э, других звезд, понятное Кого? дело, тех, которых они не видели в 2009-2010 году. В этом году была Леди Гага, была Шакира, был Псай, Кабзон, Пугачева, Мерлин Монро, Олегрова, Гурченко и много-много-много других. Я первый раз была на таком фестивале. Там было очень много народов в И мне не очень сподобалось. Ми ну, переживали такі відчуття, які ще, мабуть, ніколи в житті цього не, не переживали. Я коли вийшла перший раз на сцену на цьому фестивалі, я побачила дуже великий зал людей, які аплодували нам. І це були просто незабутні враження. Але коли вийшла на сцену, все забулося і потрібно було себе показати як найкраще, І це нам вдалося. І солістів грали, і грали роль звичайних танцюристів, але ну, особлива, яка запам'яталася, це, мабуть, Леді Гага, тому що вона ну була дуже така запальна і також шакіра. Також Кіра вона ну вона також дуже емоційна і дуже пасує. Ми приїхали з Молдавії. Ми я перший раз в житті була в Молдавії. Я побачила Кишиньов, Я побачила місто дуже гарне. Каненіной ми були в монастирях. Ми піднімалися на гору. Ми їздили в інші міста, бачили багато екскурсій, нам показували всі міста, і ми дуже вдячні тим, хто нас сприймав з цієї сторони. Надзвичайно цікаво. Ось меланхолія, ви вже вивчили на молдавській отак. Я знаю, що вас запросили наступного року до Румунії. Откуди ви все знаєте. Спілкувалися, попідготувалися і щось, можливо, на румунській мові вже знаєте. Знаю. По-перше, знаю кілька національних блюд, яких нам посчастливілося спробувати. Це мама лига. Це Віртути. Это а, слова есть адьо, это прощай, салут это привет и сейчас, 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 это слово как же за... нарок. Норок. Норок. Желаю удачі. Чудесно, Норок. чудесно. Ми знаємо, що є такий колектив прекрасний, який ще з радянських часів звучить нарок. Да. А щодо інших перемог, ми знаємо, що ну, шоу-театр Клем от не може бути театром, якщо він за рік там десь десяточок якихось перемог, таких на міжнародних конкурсах не привезе. Що ще привезли? Ну, не, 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 не десяточок, але в цьому тоже, слава Богу, був 2013 рік, прошлий, був продуктивним. Ми привезли три перемоги з міжнародних фестивалів. Перший фестиваль. Это был конкурс в городе Антрацити, Луганской области. Привезли первую премию в хореографии. Кстати, хотя хореография, скажем, это не наш жанр, мы более оригинальный жанр у нас. Потом очень приятно, что в этом году наш обновленный состав поехал на первый международный фестиваль в Болгарию за границу. Эти ребята поехали и они привезли оттуда первое место. И следующий фестиваль это уже была Молдавия. Этот год для нас характерен тем что у нас получилась полный э, полная смена коллектива ушли старые пришли новые дети э, со своими взглядами со своими какими-то мыслями со своим видением старых номеров и поэтому очень приятно то что вот эти дети которые выступают у нас сейчас, Наша старая программа зазвучала совершенно по-новому. И выпускники, которые приходят и видят эти номера, видят эту программу, говорят о том, да, вот это да. И, наверное, это самая большая награда, когда выпускники нашего коллектива видят... Продовження своє продовження на сцені, вот в этих нових ребятах, які сьогодні представляють наш коллектив на различных міжнародних і всіукраїнських фестивалях. Дуже цікаво почути про ваших е, учасників. Якщо я не помиляюсь, якщо мої очі і мої окуляри мене не підводять, то я бачив вашому відео Нікіту Пірцева, yes, якого да, ми знаємо як да, лялькаря. Да, крім того, ще да, ну, да, така да, абсолютно різностороння людина. От розкажи, хто хто, які діти, звідки вони і чим вони займаються ще окрім театру? Наш коллектив всегда принимает детей всех возрастов, начиная с первого класса. И, как показывает практика, у нас дети занимаются пока уже не свадьба или беременные. Настолько им нравится в нашем коллективе, и мы живем одной большой семьей. Мы берем всех. Всегда двери нашего коллектива открыты для всех, всех желающих, независимо да, от роста, веса, каких-то религиозных там, или от уровня... Навчание в школе, да. То есть мы берем всех, главное, чтобы им нравилось, чтобы они занимались, и мы так создаем коллектив однодумцев. И когда вот мы создаем такой коллектив, тогда и любые фестивали, любые конкурсы, любые задачи очень воплотимы, когда вместе. Часто thank you Ясно, чудові задачі ви ставите, ви їх з успіхом підкорюєте ці вершини. Я знаю, що надихає тебе особисто на творчість Саша Алла Борисівна-Пугачова. І Є, ми так, знаємо так. про те, що ти відвідуєш її концерти, ви спілкуєтесь, а коли вона приїжджає в Україну, і вже незабаром ми всі святкуватимемо черговий ювілей Алли да. Борисівни. Як ваш колектив буде святкувати цей день? Ну, на самом деле, любов к Алі Борисівні Пугачові. ко мне привил Игорь Викторович Суршин. Он, как бы, он немного старше, и он очень внимательно следит за ее творчеством, собирает и вырезки, и статьи, и неоднократно бывал на ее концертах, и потом, благодаря ему, я попал на эти концерты. И, конечно, он открыл мне этого человека, ну, вот так как открыли для себя миллионы-миллионы поклонников. И э, эта женщина, великая женщина, является для меня лично, и для Игоря Викторовича, и для многих других ее поклонников, ну, эталоном... Э, трудолюбия, э, такой какой-то немыслимой харизмы. И когда ты попадаешь на концерт, конечно, ну, большое дело, когда ты попадаешь на живой концерт. Одно дело, когда смотришь по телевизору, читаешь в прессе, а вот когда ты попадаешь на живой, ты тогда видишь ту энергетику, тот магнетизм, которым обладает эта женщина. И я как бы столкнулся и делюсь впечатлениями всегда, насколько человек, сильный энергетический э, магнит, выходит на сцену. Маленькая женщина в черном там в балахоне. Ни декораций, ни балета, ни светомузыки, лазера, перьев, блесток, ничего этого нет. И зал просто вместе с ней проживает ее жизнь. И этому хочу я научиться, чтобы в каждой песне проживать вот то, о чем поется в этой песне. Маленькую жизнь. То есть это Вот человек обладает обладає вот таким мастерством. Є з чому поучитися? Надзвичайно цікаво. А таке ось питання. Ти створив образ Погачової, Ми бачили, це дуже класно, цікаво, яскраво. По-особливому, тому, що багато хто ну, перевтіляється да, Погачову, але в було, це ти відчув, мабуть, от її цей магнетизм, і ти його передав. Але, Стараюсь. Але ось полга... в Молдові вже інша артистка з вашого шоу-театру грала. Чи з твого боку ревнощів ніяких не було? Ні, ні, образ ні, ні. Пугачевой, кто-то там нет, и другой. Нет, конечно. Ведь на самом деле, когда ученики превосходят своих учителей, это лучшая награда для учителя. Когда можно научить, когда ты видишь продолжение своего дела в своих учениках. Ведь вот это самое главное, когда ты видишь. Что твое дело живет и будет жить, и ты передаешь его максимально стараешься научить. Надзвичайно цікаво. різні образи, ну, дуже різні. Да? Там починают від витчизняних. Я знаю, що ви перші зробили на Тіну Кароль, так? Да, да. да, тоже Пародію. очень интересная история была. Когда приезжала Тіна Король в Житомир, у неї був тур і після Евровидения. И нам позвонили организаторы концерта, сказали, что приезжайте на Кароль, и нужно как бы 30 минут сделать программу на разогреве. Вот. И мы решили тогда, это было за неделю, и мы сделали Быстренько пошили наши портнихи, боже, у нас портнихи вот такие вот, за ночь могут сделать просто чудо. Вот, э, быстренько пошили костюм, подготовили номер, конечно, репетировали с утра до ночи. И выдали ей, э, Тина видела, Тина прокомментировала на концерте, говорит, замечательная пародия, это первая пародия в моей жизни. Говорит, ну она еще же молодая, да, артистка, певица, вот, и, скажем, эта пародия удалась, вот, и... Э, Некоторые образы создаются буквально вот тоже иногда так вот так, спонтанно. Вот надо, вот надо и создали. А какие наискладнейшие для тебя особистый образ? Найскладнейший, ну, каждый образ, конечно, сложен по-своему, потому что подготовка к каждому образу это, конечно, ну, труд. Как бы я изучаю, смотрю повадки, смотрю, как они ведут себя на сцене, э, вспоминаю, как они себя вели, когда я был на их концертах, живьем, когда я смотрел. Вот, ну, и, конечно, каждый образ требует такой подготовки и моральной, и физической. Ну, э, скажем, один из самых сложных для меня, скажем, образов, ну, наверное, это пародия на Майкла Джексона, uh -huh. потому что хореографически очень э, трудно точь в том, передать вот эти движения вот но э, стараемся я думаю что вы скоро увидите и жетамиряне тоже увидят примеру нашей новой программы которую мы планируем в мае этого года Надзвичайно, ну, всі наші вже глядачі цього чекають. І ми будемо слідкувати за новинами на нашому каналі, за сайтом Шоу Театру Клем, да. за соцмережами і шукати квитки на цей чудовий концерт. Да, да. А, от такий новий етап свого часу почався в житті Шоу Театр Клем, коли була зустріч з Яном Арлазоровим. Розкажи про цю зустріч, що він вам порадив, і які е, ну, спогади про цю світлу людину залишились. Замічательне, замічательне. Только світлі веспомінання. Це був міжнародний фестиваль юмора Москва Ялта. Транзит. Мы победили во всеукраинском отборочном туре, который проходил в Запорожье. И нас потом пригласили в Ялту, там, где происходил уже сам международный фестиваль «Москва-Ялта-Транзит». Ведущие телеканалы Украины, России снимали это все. И там мы могли со звездами, с этими, конечно, юмористами познакомиться, пообщаться ближе. Вот. Жили мы все в одной гостинице «Ялта-Интурист». И Клара Новикова, и Аркадий Арканов. Ян Арлазоров, Таисия Повали, Тамара Хварцитель, Иосиф Кабзон, Дуэт Кролики и много других юмористов. Мы жили все в одной гостинице, мы кушали вместе в одном ресторане, загорали и купались на одном пляже. То есть это, конечно, опыт такой непередаваемый. И там мы поговорили с Яном Арлазоровым. Он подошел к нам. Можете себе представить всю, всю картину? На пляже. В трусах, в очках, подходим и, значит, он говорит, ребята, вы, у вас классный коллектив, замечательные у вас номера, расскажите что-нибудь про ваш коллектив. Ну и мы с Игорем Викторовичем начали рассказывать про то, что какие у нас номера есть, э, чем мы занимаемся, вот, и он говорит, что я бы вам посоветовал создать э, то, что еще никто не делал. Вот у вас, он услышал про то, что у нас есть сказка о рыбаке и рыбке. Он говорит, вот, возьмите сказку и сделайте, чтобы эту сказку играли звезды. И вот так вот, собственно, появилась идея. Мы очень благодарны этому человеку за то, что он нам подсказал. Вот благодаря ему у нас появился целый спектакль, который называется ⁇ Сказка о царе Солтане ⁇ где э -э героев сказки Пушкина играют звезды. У вас дуже багато цікавих номерів. На жаль, ось наш час не дозволяє ефірних все побачити і про все поговорити. Але, можливо, ще про дуже коротко про Євробачення по-українськи. Як воно народилось і яка мета от цього номеру? Е, номер, взагалі, теж. Номер очень древній. Це якщо колективу вже на сьогоднішній день 27 лет шоу театру Клем. То номеру Євробачення на сьогоднішній день лет 20. Тобто раніше він називався Хор. Там выходили украинские девчата, гарни, хлопцы и пели фрагменты украинских песен. И современными делались такие перебивочки, с современными песнями. Потом тоже... В совместном обсуждении нашего коллектива мы решили создать этот номер немножко переродить. Да? Вот у нас поколения приходят, уходят, выпускники уходят, появляются новые люди, появляются новые идеи. И вот совместно как-то вот кто-то подал идею: давайте создадим э, э, хор, только сделаем Евровидение. И мы поняли, что идея очень хорошая, поскольку сколько будет жить конкурс песни Евровидение, столько будет жить наш номер, потому что с каждым годом мы обновляем участников. Ну вот, ну, конечно, стараемся больше от Украины брать. Поэтому в этом номере у нас и Тина Кароль, и Руслана, и Верка Сердючка. Вот, и вот в прошлом году мы вставили туда участников бурановских бабушек. То есть номер с каждым годом номер немножко освежается. Вот, и поэтому очень актуальны, очень нравятся публики. И ни один фестиваль уже был покорен именно номером Евровидения по-украински. Будь таке фінальне питання. Ви багато буваєте в Європі, спілкуєтесь із братнями, народами. Ось оті події суспільно-політичні в країні як сприйняв твій колектив ці події, і справді що може нас об'єднати сьогодні з росіянами, з німцями, з поляками, з молдаванами, з усіма? Що це може бути? Гумор, пісня, культура, традиції? Що да, це? да, дело, ми не можемо стоять від событий, які проїхали в Україні? Ми всі очень переживаємо, і, конечно, ми з колітівом все це обсуждаємо і отчі. Очень приятно, что есть такие международные фестивали, конкурсы, творческие э, и спортивные да, мероприятия, когда это объединяет людей всех национальностей, и как бы там ни решали политики, да, э, дети ⁇ это всегда светлое. И на этих фестивалях все равны. Все дружные, атмосфера позитива, счастье танец, атмосфера танца, праздник песни, праздник танца. Ну и, конечно, наш коллектив, мы как руководители, я, Игорь Викторович, и Ольга Владимировна Смолич у нас в этом году появилась новая хореограф. То мы стараемся, конечно, самое главное, в детях воспитать патриотов Украины. Вот способами театральными, музыкальными. Мы очень много времени проводим с коллективом вместе, да? Мы ездим и за границу и отдыхаем вместе и, и на даче, и культурная программа. То есть поэтому мы много общаемся и, конечно, мы это дело обсуждаем, переживаем и и желаем, чтобы да наша страна жила в мире, процветала, это была могущая, сильная. Талантлива і замечательна страна. Ми очень любимо. Нашу Україну. Дякую тобі, Саша, Щиро за ту вашу позицію, за те, що ви славу Житомирщини і України несете у всьому світі. Міцного здоров'я тобі Спасибо. всім учасникам, тому що ми розуміємо, який це труд. Насправді фізичний в першу чергу і моральний. Також хай всі ідеї втілюються в життя, нових образів, нових ідей. Спасибо. Ну і нових зустрічей в студії каналу Житомир. Спасибо. Дякую. спасіба, другі Спасибо. друзі. Олександр Нічаєв, керівник шоу Театр Клем, був у нас в гостях. А ми побачимось вже. As a bar.